Итак, всем привет! Сегодня очень сильный ветер, поэтому будет, возможно, плохо слышно. Приехали снова на наше любимое место отдыхать. Значит, сделал я такую конструкцию. Сейчас покажу. Вот так вот. Греть чайник, варить еду. Очень хорошее приспособление. Регулируется по высоте. Можно опускать ниже, можно выше. Так что будем пить чай.
Ну что, вот и подходит наш день к концу. Время уже 5 вечера. Надо собираться ближе к дому. В общем, день провели сегодня хорошо. Готовили, кушали, пили чай, ловили рыбу. Правда, рыба не клюет, но ничего. В следующий раз нам, может быть, повезет. Вот. Сейчас пью чай и собираюсь домой. Всем пока.